Всем привет, дорогие подписчики, и сейчас мы смотрим обновление, и вы с нами. Вы на канале Жизнь лошадей, и обновление я буду смотреть с Катей. Катя, поздоровайся со всеми. Всем привет. Ну что, пойдемте смотреть. Поверьте, еще 5 минут назад здесь намного больше людей находилось. Итак, здесь у вас будет стоять восклицательный знак. Вот, это Алонсо или как? Я точно не знаю, как ударение читается, ну вот. Ты готова к незабываемому путешествию по диким местам? Сегодня по расписанию у нас небольшая экскурсия по красочному национальному парку Мистфола, а затем визит на станцию лесничек, где мы поговорим об экологии и пожарной безопасности. Так, отправься с Алонсо в путешествие по Мистфолу. Все, и нас сейчас отвезут в Мистфол. Вот. Привет, Алонсо. Вижу, ты пригласил новых гостей исследовать Мистфол. Да, Сикри. В Мистфоле жизнь кипит. Скоро к нам на службу поступят новички. А в лесах замечены какие-то загадочные лошади. Нам лесничим некогда отдыхать. Так. Вроде бы она собирала ягоды с Делингом на ягодном холме. Если повезет, мы встретим ее по дороге. Спасибо, Сикри. Город, ну ладно. А еще это самое далекое от цивилизации место на всем Бёрвике. Хочешь чистой воды из источника? С этим в Мистфоле проблем нет. Чего не скажешь о сотовой связи. Хе-хе. Вот и Катя уже здесь. Она немножечко АФК. Да, тут. Наконец-то не АФК! А где еще? Ну, не знаю, это просто АФК была. Ну что, пойдем. Так, пошли. Догоняй, Катя, догоняй! Так. Я не знаю точную дорогу. Вот. Мне подсказали. Так, Катя там едет. Нормально. Ко мне кто-то едет. Так. Алонсо. А, он давно ехал? Так. Я долго буду это читать. Так что мы едем дальше. Катя, поехали. Так, я жду Катю. Так. Нам сюда. Да. Огонь быстро распространяется, если мы поспешим, то успеем потушить его, пока он не перекинется на деревья. Что делать? Что показывать? Без понятия. Так. Я так поняла, мне нужно потушить огонь. Так, все, надо потушить огонь. А, он так тушится. Я думала, нажимаем надо будет. Так, давайте быстренько потушим. Что знать, что делать дальше. Так, она тоже вроде бы тушит. Ай. Но мне, кстати, нравится то, что сюда можно ездить без Старрайдера. Потому что Star Stable разработчики очень часто все делают со Старрайдером. Вот это, мне кажется, минус. Вот. Сейчас я быстренько потушу его. Мне осталось один.
Извиняюсь. Так. Мне нужно вернуться на станцию и написать отчет. Надо доложить об этом начальнику. В последнее время в лесу очень часто возникают пожары. Поехали. Я так поняла, мне тоже нужно ехать к этому начальнику. Вот. Поэтому я еду. Я надеюсь, я туда еду. Вот. Да, я очень занятой человек. Как наша учительница говорит, тебе что там президент пишет? Я, короче, вообще поняла, что я вообще не туда поехала. Я думала, он где-то здесь, ну ладно. Сейчас еду. Так, я еду. Я надеюсь. Так. Ну, я хоть в том направлении. Так, все. Я, оказывается, вообще не туда поехала. Ой. Лохушка. В той стороне есть... Так. Едем в соседнее село. Так, я надеюсь, я туда снова еду. Да. Так, боже. О, какой красивый! Так, где он? Нет, где? И да, я, походу, снова не туда повернула. И вроде бы иду исправляться. Так. По-моему, сюда. Если не ошибаюсь, конечно. Так. Нет. Ну, издеваться. Так, стоп! У меня такое бывает с управлением. Извините. Вот, мне, по-моему, сюда, да? Да, мне сюда. Вот такое обновление было. Мне сказали, что мне пора вернуться в Морланд. Ну ладно, так уж получилось, значит. Вот. И нам плюс за это дают огнетушитель и сидельную сумку. Все. Теперь мы можем спокойно отправляться гулять в национальном парке. Тогда присоединяйся, я как раз туда направляюсь. Все. Всем спасибо за просмотр. Всем спасибо за просмотр и всем пока.